Привет из Египта! Я приехала отдыхать в отель Old Palace. Это популярный пятизвездочный резорт на первой линии. У него большое число отзывов. Old Palace расположен на престижном курорте Хургады, который называется Сахл-Хашиш. Многие туристы очень хвалят это место. Я отдыхаю здесь в первый раз. Давайте посмотрим, за что все так любят Сахл-Хашиш и какой отель Old Palace. Пятизвездочный отель Old Palace расположен на первой береговой линии Красного моря, примерно в 30 километрах от аэропорта Хургады. Он может похвастаться большим числом отзывов, престижными наградами и позитивными оценками туристов. Сразу отмечу, что в отеле очень доброжелательный и приветливый персонал. Некоторые сотрудники на ресепшн говорят на русском языке, в том числе Guest Relation. К ним можно обратиться по любым вопросам. Отель состоит из основного корпуса и так называемых семейных шале, которые стоят отдельно. Всего тут около 300 номеров. Old Palace Resort занимает красивую зеленую территорию. Центральный бассейн в отеле просто огромный. Его площадь составляет около 1300 квадратных метров. К нему примыкает бар, в котором подают напитки и закуски. Также в Old Palace есть дополнительный бассейн, который подогревается в холодное время года. К нему примыкает детская аквазона и гидромассажный бассейн с теплой водой. Рядом с ними тоже работает бар с напитками. Лежаков на территории отеля достаточно, а пляжные полотенца меняют ежедневно и бесплатно. Развлечений на территории Old Palace не слишком много. Для детей тут есть игровая площадка. Для взрослых – настольный теннис, бильярд и спортзал. За дополнительную плату можно посетить спа-комплекс. Я заселилась, у меня номер категории Junior Suite. Сегодня 14 февраля, поэтому я решила взять номер такой категории, хотя обычно я бронирую стандарты. Это большой двухкомнатный номер, давайте начнем от входной двери. Тут достаточно большая прихожая, здесь зеркало во весь рост, а это вход в ванную комнату, ее покажу чуть позже. Это основная комната. Здесь стоит диван, кресло, вот такая уютная зона отдыха. А рядышком стол. На столе фрукты. Я прочитала в концепции этого отеля, что каждую неделю здесь гостям приносят фрукты. Очень приятно. Техника в номере современная. Посмотрите, какой гигантский телевизор. Это зона спальни. Вот здесь кровать. Она очень-очень большая. Белье здесь вижу, что чистое, белоснежное. Рядышком шкаф. В шкафу вот такое отделение с вешалками. В этом номере есть халаты и тапочки. Еще здесь есть гладильная доска и утюг. Меня это очень удивляет, потому что обычно я отдыхаю в Турции, и в Турции такой роскоши нет даже в самых классных отелях. А тут есть. Здорово. А вот здесь такое отделение с полочками, и тут стоит бесплатный сейф. В номере есть кондиционеры и бесплатный Wi-Fi. Wi-Fi вообще бесплатный на всей территории отеля. Тут стоит чайник и есть набор для приготовления чая и кофе. Чай, кофе и воду пополняют ежедневно и бесплатно. Еще мне нравится, что здесь настоящие кружки и ложки, а не как бывает в некоторых отелях, когда там ставят картонные стаканчики. На этом отель не сэкономил, это супер. Вот тут мини-бар, давайте в него заглянем. В мини-баре вот такой набор лимонадов, их пополняют каждую неделю. Напомню, что у меня категория номера Junior Suite, а если вы хотите представить стандарт, то он будет выглядеть примерно вот так, как зона спальни. Я смотрела фотографии на сайте, когда бронировала, и видела, что вот стандарты выглядят так. А сейчас давайте выйдем на балкон, посмотрим, какой отсюда вид. На балконе вот такая зона отдыха. Здесь можно устроиться и любоваться морем.
Замечательный вид, видно всю территорию, морешко. Очень красиво, мне нравится. Номер у меня большой, и балкон, соответственно, тоже большой. Посмотрите, здесь вот такой вот коридор и еще одно место, где можно отдыхать и любоваться территорией. Море тоже видно. Единственное, что бы я сюда добавила, это сушилочка для белья. А так все очень здорово. Теперь давайте посмотрим ванную комнату. Тут ванна. Есть комплекты полотенец, они белые, чистые. Вот здесь такой уголок. Косметические принадлежности, шампунь, гель для душа, лосьон для тела, зубные щетки и даже мочалки. Есть фен. Вижу, что сантехника тут новая, сама ванная комната видно, что не новая, но при этом очень чистая, и сантехника тут хорошая. В целом у меня хорошее впечатление от номера. Видно, что мебель здесь не новая, но при этом ремонт хороший и за всем очень хорошо следят. В номере приятно находиться, тут очень комфортно. В общем, я довольна. А вы напишите в комментариях, понравился ли этот номер вам. Как вы считаете, достоин он 5-звездочного отеля или нет? В описании под видео я оставила ссылку, по которой вы можете посмотреть цены на туры в Египет из вашего города и фотографии отеля. Чем кормят в 5-звездочном отеле Old Palace Resort Сахел-Хашиш на все включено? Я покажу вам шведский стол в основном ресторане. Сначала посмотрим завтрак. По утрам туристам предлагают несколько горячих блюд. Обычно это яйца, сосиски, овощи и простые гарниры, как европейские, так и восточные. Омлеты для гостей готовят индивидуально. Советую попробовать в Египте не только привычную еду, но и что-то местное. Я, например, полюбила фалафель. На шведском столе хороший выбор свежих овощей. Также есть сыр и колбаса, хлопья с молоком, йогурты и пудинги. Мне кажется, еще не помешала бы каша. Я отдыхаю в феврале, поэтому выбор фруктов достаточно скромный. А вот с выпечкой полный порядок. Булочки, пироги, рулеты, теплые круассаны и блинчики. Все очень вкусное и аппетитное. Чем кормят туристов в отеле Old Palace во время обеда? Пока вы смотрите ассортимент шведского стола, я отмечу, что выбор блюд показался мне не слишком большим, но все же достаточным. Самое главное, что горячие блюда не повторяются на каждом приеме пищи. Еду здесь готовят с душой и стараются подать красиво. Я всегда обращаю на это внимание. Еще мне понравилось, что на шведском столе есть рыба и морепродукты, а на улице работает зона барбекю даже во время обеда. Очередей в ресторане нет, а еду на шведском столе пополняют своевременно. Официанты в отеле очень внимательные и вежливые. Всегда сразу приносят воду, предлагают дополнительные напитки и быстро убирают посуду со столов. Ну а самое главное, что в отеле очень вкусно готовят. Мне понравилось все, что я пробовала. Каждый вечер в отеле Old Palace Resort проходит тематический ужин, посвященный той или иной кухне. Главными героями шведского стола поочередно становятся морепродукты, мясо на гриле, мексиканская еда, египетские блюда и так далее. Я покажу вам вечер барбекю, который к тому же приурочен ко Дню всех влюбленных. 14 февраля гостей ресторана встретили с красивыми коктейлями и шариками. На столах были свечи и лепестки, а блюда выглядели очень нарядно. Сердца в ресторане повсюду, даже хлеб превратился в валентинки.
На ужине в отеле всегда есть 2 вида супа, несколько блюд из мяса, обычно это говядина и курица, рыба, овощные запеканки и рагу, простые гарниры. Мне понравился выбор холодных закусок. Даже салаты в этом отеле стараются приготовить как-то интересно. Я очень люблю, когда гостей на шведском столе хотят не просто накормить, а порадовать. Красивая подача и декор всегда запоминаются. А еще мне кажется, что в Олд Паласе очень талантливые кондитеры. Только посмотрите на эти праздничные десерты. Всюду сердца, клубника и шоколад. Такую красоту хочется сначала сфотографировать на память, а только потом съесть. Восточные сладости здесь тоже готовят вкусно. Вообще, я довольна всей едой в этом отеле. Ставьте лайк этому видео, если тоже любите вкусно поесть на шведском столе. В отеле Олд Палас есть и 2 ресторана а-ля карт, в которых обслуживают по меню. Один итальянский, второй бразильский. Их можно посещать бесплатно раз в неделю. Олд Палас Резорт расположен на первой береговой линии. Ему принадлежит участок пляжа длиной 200 метров. Тут есть души, кабинки для переодевания, бар, зонтики и лежаки. Сейчас февраль, самое ветреное время в Египте, поэтому обзоры пляжей я делаю вот за такими заграждениями. Кстати, когда вы выбираете отель для отдыха зимой, проверяйте, чтобы на пляже стояли вот такие вот барьерчики, потому что иначе вам будет отдыхать некомфортно. Здесь, слава богу, они есть. Пляж отеля Олд Палас очень широкий и достаточно длинный. Мест тут, мне кажется, хватит всем, потому что зонтиков и лежаков достаточно много. На лежаках тут мягкие матрасы, пляжные полотенца меняют бесплатно каждый день. Заход в воду здесь очень комфортный, глубоко становится достаточно быстро, но при этом он плавный. И тапочки специальные для захода в воду не нужны, кораллов тут нет. На дне песочек, он очень мягкий. Вообще пляж сам песчаный, песок здесь очень красивый, такой светлый, поэтому вода кажется особенно голубой, мне кажется, здесь получатся очень классные фотографии. Еще на пляже есть бар, в котором подают напитки и иногда закуски. Что мне уже понравилось в Сахл-Хашише, то что здесь есть променад, который тянется вдоль бесконечного пляжа, и по нему очень классно гулять. И он вот здесь прямо рядышком. В отличие от центральной Хургады, пляжи Сахл-Хашиша не ограждены заборами. Здесь туристы не ограничены территорией своего отеля. Можно гулять по береговой линии всего курорта. А если взять в аренду велосипед или электромобиль, можно доехать до конца променада, который тянется вдоль моря аж на 12 километров. Это огромный плюс Сахл-Хашиша. Кроме того, тут работают центры водных развлечений, а на отельном пляже можно поиграть в волейбол. Анимация в отеле стандартная – зарядка, танцы, командные игры и вечерние шоу. Туристов стараются развлекать с утра до вечера. В самом Сахл-Хашише мало развлечений и магазинов, поэтому раз в неделю гостям отеля Олд Палас предлагают бесплатный трансфер в центр Хургады. Сахл-Хашиш не тусовочный курорт. Здесь понравится тем, кто любит спокойный отдых и прогулки вдоль моря. А еще тут очень чисто и красиво. Это место – отличная иллюстрация современного Египта.
По вечерам в отеле Old Palace проходят различные шоу. Также время от времени тут проводят дискотеки в собственном клубе. Бар в лобби работает круглосуточно. В концепцию «Ультра все включено» входит премиальный египетский алкоголь и коктейли на его основе, а также пакетированные соки, лимонады, чай и кофе. Советую погулять по Сахл-Хашишу вечером. В 5 минутах ходьбы от отеля находится знаменитая площадь фонтанов. В темноте она особенно прекрасна. Здесь легко почувствовать себя героем восточной сказки. Я думаю, что отель Old Palace подойдет тем, кто предпочитает спокойный отдых на все включено. Я бы посоветовала его парам, которые отдыхают без детей. Мне кажется, что детям в этом отеле может быть скучновато. В Египте есть гораздо более интересные отели для семейного отдыха с аквапарками, с множеством развлечений. А Old Palace скорее подойдет тем, кто любит спокойный, размеренный отдых на море, у бассейна, на красивой зеленой территории. Мне очень понравился и сам отель, и район, где он расположен. Особенно этот прекрасный променад, по которому можно гулять просто бесконечно целыми днями. Напишите в комментариях, понравился ли этот отель и этот район вам. Хотели бы вы здесь отдохнуть или нет? Ставьте лайк этому видео и обязательно подпишитесь на мой канал. Впереди еще много интересных выпусков из Египта и не только.